Ну все, дорогие участники, подошел к концу наш турнир. Ну и в первую же очередь, конечно, бы хотелось поблагодарить наших воспитанников футбольной школы Краскова, то, что они показали, как нужно играть в футбол. И мы вручим им небольшие поощрительные сладкие призы. Лучшими игроками спортивной школы признаны Петров Артем, Петисов Арсений, и Феденюк Василий, капитан команды. Ну и переходим к торжественной части, к награждению наших команд. И для награждения мы приглашаем ветерана Великой Отечественной войны, председателя Совета ветеранов городского поселения Краскова Новикова Георгия Ивановича. И депутата Совета депутатов городского поселения Краскова Овчинникова Сергея Николаевича. За участие в турнире, в традиционном открытом турнире по футболу, посвященного памяти ветеранов футбольного клуба Краскова, награждается футбольный клуб Томилино. Дипломом награждается команда Словении, занявшая третье место. Молодцы! В турнире. Ура! Второе место в нашем турнире заняла команда футбольного клуба Краскова. Победителя нашего традиционного турнира. Спасибо еще раз хочу сказать огромное спасибо командам, прибывшим к нам издалека. И победителем нашего турнира, занявшей первое место, соответственно, команда Сербии. Поздравляем вас! Ура! Сербия, Косово! Ну и чтобы оставить вам небольшую память о нашей Красковской земле, каждому участнику турнира, кто стар, кто млад, вручается бейсболочки с эмблемой футбольного клуба Краскова, чтобы что-то у вас осталось от нас.
слово предоставляется послу Словении в России Аде Филипп Сливник. Уважаемые, я всех поздравляю. Я думаю, что вы все победители. Спасибо вам за сегодняшнюю игру, за спортное чувство, которое мы вместе с вами здесь на трибунах доживляли. И я желаю, чтобы эта традиция, это ваш традиционный турнир Кускового продолжался, и чтобы каждый год так хорошо играли, как в этом году. Спасибо вам большое. Спасибо! Спасибо, Словении! Кто следующий? А сейчас, друзья, по традиции, я хочу, чтобы мы все вместе спели песню, которая является гимном ветеранов спорта. Пожалуйста, подпеваем. Ехали полсвета, каждый раз тянуло нас домой. Поставь мою любимую кассету, давай передохнем перед игрой. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой нам не жить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Трава на стадионах зеленеет, а мудрость словно осень настает. Друг другу мы становимся нежнее, когда борьба в ярости. Судьбу мою верши, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не большое всем спасибо участникам. И сейчас я хочу исполнить авторскую песню. Песенка называется «Песня оптимиста».
Как прекрасно жить нам на этом свете, собирать друзей и весной, и летом, сидя у костра.